новый дом, старенькие резные, окна расписные, а кругом широкий двор, с четырех сторон забор. Про богатый кошкин дом мы и сказку поведем. Весьма дурная слава. В какую комнату ведет вот эта дверь направо? Направо шкаф, мои друзья, я вешаю в нем платье. Налево спаленка моя с лежанкой и кроватью. А это что? Обновка, стальная мышеловка. Мышей ловить я не люблю, я мышеловкой их ловлю. Коты на родине моей не мастера ловить мышей. Я из семьи Заборской, мой прадед по Конгорской. Зажги, Василий, верхний свет и покажи его портрет. Пушист! Как он хорош! Он на меня,
похож. Василий кот завесь окно, уже становится темно. 200 ариновых свечи зажги для нас в столовой, да разведи огонь в печи. Пожалуйте, готово. А здесь моя гостиная, ковры и зеркала. Купила пианино я у одного осла. Почтенная хозяйка, ты спой нам и сыграй-ка. Пою я чаще по утрам, проснувшись на насесте. Но если так угодно вам, спою я с вами вместе. Мяу-мяу, ночь спустилась, блещет первая звезда. Ах, куда ты удалилась? Куколи-ку-ку! Дорень, перестань есть хозяйскую герань. Ты попробуй, очень вкусно. Точно лист жуешь капустный? Вот еще один горшок. Съешь и ты такой цветок. Ах, куда ты удалилась? Бесподобно! Браво, браво! Браво, спели вы на славу! Пойте что-нибудь опять. Нет, давайте танцевать. Я сыграть на пианино котельон для вас могу. Нет, сыграй, голубь козлиный. Позже пляску на лугу. Ты душевный танец звонкой. Мне, пожалуйста, сыграй. Папа! Папа! Мне, дружок, три поросенка. Вальс куриный и валяй. Не могу же я, простите, угодить во всем за раз. Вы пляшите, что хотите, лишь бы был веселый пляс. Thank you.
чудесный кошкин дом. Чуть не в мирине гнезда. О, да, курятник хоть куда. Какая вкусная герань. А что ты, Тумень, перестань. Прощай, хозяюшка, хрю-хрю, я от души благодарю. Прошу вас в воскресенье к себе на день рождения. А я прошу вас в среду пожаловать к обеду. А мы попросим вас прийти во вторник вечером к 6. Так и не забудьте же, я жду. Я обязательно приду, не забывайте меня. Соседка, с нынешнего дня я ваш слуга до смерти. Пожалуйста, поверьте. Друзья, спасибо, что пришли. Мы чудный вечер провели. Спасибо за компанию. Прощайте, до свидания. Thank you.
бабушкин дом. Погорел со всем добром. Где теперь мы будем жить? Что я буду сторожить? Скитаться темным. Ты с ума сошла, коза? Бьешь десяткою, туза? Что ворчишь ты, бестолковой? Бью десяткою, бубновой? Бубны козыри у нас. Бубны были в прошлый раз, а теперь наш козырь клещи. Тьфу, пропади ты с ними вместе. Надоела мне игра. Да и спать давно пора. Нынче за день я устала. Нет, начнем игру сначала. Кто останется из нас в дураках на этот раз? И без карт я это знаю. Ты потише, забодаю. Борода твоя долга. Ты
Да не выросли рога. У меня длиннее вдвое. Живо справлюсь я с тобою. И уж лучше не шути. Эй, хозяюшка, пусти. Это я и Вася дворник. Ты звала к себе во вторник. Долго ждать мы не могли. Раньше времени пришли. Добрый вечер, я вам рада. Но чего от нас вам надо? На дворе и дождь, и снег. Ты пусти нас на ночлег. Нет кровати в нашем доме. Можем спать и на соломе. Не жалей для нас угла. Вы спросите у козла. Что ты скажешь нам, сосед? Говори, что места нет. Мне коза сейчас сказала, что у нас тут места мало. Ох, как тяжко быть без крова. До свидания. Будь здорова. Беспризорник. Простите, если я была перед вами виновата. Теперь наш дом сгорел дотла. Пустите нас, котята. Ну что поделать, в дождь и снег нельзя же быть без крова. Кто сам просился на ночлег, скорей поймет другого. Нет ни крыши, почти под небом мы живем. А пол прогрызли мыши. А мы, ребята, вчетвером, авось починим старый дом.
Я и печник, и плотник, и на мышей охотник. Нет у нас подушки, нет и одеяла. Жмемся мы друг к дружке, чтоб теплее стало. Нет мочи. Наконец нашла я дом. Ну, друзья, спокойной ночи. Тили-тили, тили-бом. Тили-тили, тили-бом, погорел у кошки дом. Но идет у нас молва, кошка старая жива, у племянников живет. Домоседкою слывет, ловит погреби мышей, дома нянчит малышей. Скоро вырастут сиротки, станут больше старой тетки, тесно жить им вчетвером. Нужно ставить новый дом. Непременно ставить нужно, ну-ка сильно, ну-ка дружно. И семья и вчетвером будет ставить новый дом. Ряд за рядом бревна. Мы положим ровно. Вот и печка, и труба. Это крылечко, два столба. Черночок построим. Тесом дом покроем. Ну, готово. А теперь ставим лесенку и дверь. Окна расписные, ставеньки резные. Щелки, пакнем, забьем, и готов наш новый дом. Завтра будет новоселье. Новоселье.